Лес точно терем расписной, лиловый, золотой, багряный, веселой пестрою стеной стоит над светлую поляной. Березы желтой резьбой блестят в лазури голубой, как вышки елочки темнеют, а между кленами синеют то там, то здесь, в листве сквозной, просветы в небо, что оконца. Лес пахнет дубом и сосной. За лето высох он от солнца, и осень тихою вдовой вступает в пестрый терем свой. Сегодня на пустой поляне среди широкого двора воздушной паутины ткани блестят, как сеть из серебра. Сегодня целый день играет в дворе последний мотылек, и точно белый лепесток на паутине замирает, пригретый солнечным теплом. Сегодня так светло кругом, такое мертвое молчание в лесу и в синей вышине, что можно в этой тишине расслышать листика шуршанье. Лес точно терем расписной, лиловый, золотой, багряный, стоит над солнечной поляной, завороженной тишиной.